Ну, давайте тогда попробуем подытожить. Да? В чем же заключается работа наблюдателя на выборах? Работа наблюдателей на выборах заключается первое. Значит, увидеть, как подготовлен и происходит избирательный процесс. Это первое. Второе. Увидеть и зафиксировать нарушения, которые, возможно, могут быть на избирательных участках. Третье. Посмотреть активность людей и возможные ситуации, при которых имеют ли избиратели проголосовать и заявить свое волеизъявление. Я считаю, что все эти три причины были сегодня налицо. Избиратель, люди шли. В принципе, я был на выборах в Крыму, и вот это примерно сопоставимо вот с 16 марта, когда был референдум в Крыму. Ну, то есть, все-таки давайте подведем тот самый итог, которого все ждут сейчас. Скажите, с правовой точки зрения грамотно ли выборы у нас были организованы, без инцидентов? Знаете, все-таки надо сделать поправку на то, что в каких условиях происходили выборы. Выборы происходили в повышенных условиях обеспечения безопасности. Я благодарен власти Донецкой Народной Республики, которая сделала все максимально в эти короткие сроки, чтобы обеспечить избирательный процесс, который соответствует всем демократическим принципам. И второе, мы вчера вот с этим группой наблюдателей, к которым приехали поздно вечером, и несмотря на свою огромную загруженность, Александр Захарченко нашел время, не просто нашел, а уделил ровно столько времени, сколько необходимо было ответить на все вопросы. Встреча проходила более 2,5 часов, поэтому и все задавали вопросы, и на все вопросы были получены ответы, причем откровенные и честные. Естественно, в этом отношении выборы состоялись, и они соответствуют всем демократическим принципам. Спасибо за этот ответ. Ну и скажите, пожалуйста, как вы считаете, нас признает Европа после этих выборов? Знаете, это сложный вопрос с точки зрения Европы. Европа на сегодняшний день, Европе, еще раз говорю, что она встроилась в политику США, а политике США совершенно неинтересна сильная Россия, им совершенно неинтересна самостоятельная Донецкая республика, им совершенно неинтересна единая, в том числе и Украина, им совершенно неинтересна успешный Европейский Союз с его самостоятельным евро. Поэтому они будут делать все для того, чтобы дестабилизировать и нанести деструктив, в том числе и вот на страны, которые взаимодействуют с Российской Федерацией, и максимально это будут максимальные провокации. Поэтому я не думаю, что надо сильно... Сегодня здесь присутствует в качестве наблюдателя председатель парламента Южной Осетии. По крайней мере, Южная Осетия абсолютно однозначно признает эти выборы. Россия, я уверен, что признает эти выборы. Я думаю, что страны бывшего Советского Союза, которые входят в таможенный союз, признают эти выборы. Надеюсь, по крайней мере, на это. То есть, таким образом... И Европе ничего не останется, как тоже признать. В Европе, если она настроена будет конструктивно работать, она никуда не денется, как работает с Россией, я думаю, что она признает эти выборы. К другим событиям выпуска. Крымские власти готовы налаживать экономическое сотрудничество с властями Донецкой и Луганской народных республик. Об этом сообщил глава Крыма Сергей Аксенов. Говоря о зарождающихся взаимоотношениях, Аксенов сообщил, что республика продолжает переговоры о поставках угля из Донбасса, решаются вопросы с логистикой. «Желание есть», — говорит он, — «но внешнеполитическую деятельность определяет президент Российской Федерации. Он должен дать в этой части установку». Что касается других отношений между республиками, Сергей Аксенов поясняет. Крымчане морально поддерживают население обеих республик. Люди держат связь. У многих там друзья, родственники. Мы нужны друг другу. Бойцы ополчения Донецкой Народной Республики и украинские силовики обменялись пленными по схеме 25/25. Обмен был произведен в окрестностях Донецка на автодороге в районе Константиновки. Среди освобожденных украинской стороной несколько женщин, одна из которых Елена Блоха. Она рассказала, что является главным редактором одного из ведомственных изданий Донецкого горисполкома. Ее задержали в тот момент, когда она ехала в Крым. В этом заключалось все ее преступление. У многих мужчин, переданных киевскими силовиками, на лице и теле явно видны гематомы и ссадины. По их словам, при задержании и во время нахождения под стражей в СИЗО их избивали настолько сильно, что охранники неделями не водили их на допросы. Заместитель председателя Комитета по делам беженцев и военнопленных ДНР Лилия Родионова сообщила, что переговоры по проведению следующих обменов пленными с киевской стороной будут продолжены.
30 октября военные корреспонденты Министерства обороны ДНР провели рейд по улицам города совместно с СОБР и МВД Донецкой Народной Республики. О цели рейда догадаться нетрудно. Он призван обеспечить порядок в городе и выявить правонарушителей. К сожалению, таковые встречаются. В основном нарушения незначительные, от распития алкогольных напитков в неположенных местах и невнимательности на дорогах до банального отсутствия документов. Традиционно все люди, попавшие в поле зрения служителей порядка, просят их отпустить, понять и простить. А кто пил? И друг, жена. Друг, который рядом сидел? Замечательно, канистру взяли, пошли заправились. Утром выехали, выспались. Ладно, господа, мы... ГАИ сейчас приедет и там будет с вами разбираться. Отпустите. Касс замминистра. Пьяный водитель за рулем, Алло. преступник. Вопросы есть? Пожалуйста, отпустите. Закон для всех один. Обращаемся ко всем жителям новой страны. Помните о том, что происходит сейчас вокруг нас. Оставайтесь теми людьми, которых стоит защищать, за которых стоит бороться. Будьте достойны, сильны, подавайте пример другим. В Луганске состоялось торжественное вручение боевого знамени 2-й отдельной бригаде народной милиции Луганской Народной Республики. К бойцам нового подразделения обратился глава ЛНР Игорь Плотницкий. Он рассказал о значении боевого знамени как священного символа русских боевых традиций. Наши предки, по его словам, всегда особенно чтили боевые знамена русской армии. И недаром символом победы над фашизмом стало красное боевое знамя, водруженное над Рейхстагом. Перед собравшимися выступил министр обороны Луганской Народной Республики. Знамя было освящено клириком Свято-Казанского храма, протоиереем Георгием. После торжественной церемонии 2-я отдельная бригада народной милиции ЛНР маршем проследовала на свои боевые позиции. В городе Стаханов открыт мемориал в честь погибших 22 мая бойцов Новороссии. Была установлена мемориальная доска в память о первых погибших бойцах армии Новороссии города Стаханова на Томашевском мосту под Лисичанском. Память об этих ребятах навсегда останется в наших сердцах, и мы никогда не забудем и не простим их смерти. В первую очередь скажу всем спасибо, кто пришел, тем, кто не забывает наших братьев. Это те люди, которые, в принципе, начинали отсюда. Ну и, как бы не было печально, они также здесь продолжают находиться. Также остаются в нашей памяти. Никто их не забывает и не забудет. Всегда будем чтить их память. Вечная им память. Это настоящие герои, первые, которые приняли бои и погибли. Жители города Стаханова, которые неравнодушны к этой были беде, вот, сделали мемориал, пока временный. В сложное время мы живем, и тяготы лишения сказались на всех. Но еще больше тягот и лишения получили родные и близкие погибших товарищей, которые окропили своей кровью нашу землю. Рядом с нами их сейчас нет, но память о них будет вечной. Пионерия осталась в прошлом, но ее идеалы живы по сей день. И в Донецке сохранилось место, в котором эти идеалы передаются юным дончанам лучшими преподавателями и педагогами. Когда-то я тоже была маленькой девочкой. Мама с папой меня привели сюда, и я впервые познакомилась с Дедом Морозом. Я называю это место Дворец пионеров. Мне кажется, весь город его так называет. И сегодня здесь очередной 32-й день открытых дверей. Ручкой помаши. Областной дворец детского и юношеского творчества существует 32 года. На протяжении этих десятилетий каждый год учебный начинается большим праздником, который называется День открытых дверей. В этом году в силу определенных обстоятельств мы проводим его позже. Мы проводим сегодня, 1 ноября. Занятия у нас идут уже месяц. Работает более 12 коллективов. И танцевальные, и вокальные, и компьютер, и изо-студия, и юнпресс, и детское телевидение. Мы работаем, детки занимаются. И вот по результатам вот этого небольшого количества времени мы сегодня хотим презентовать каждый коллектив. Каждый коллектив покажет определенный номер, покажет то, что они успели сделать с большим желанием, с большой любовью. Дети не должны быть заложниками военных действий. Дети
должны расти, развиваться в красоте, в любви, в добре, понимании, профессионализме. К этому дню была подготовлена и открыта выставка работ талантливых ребят со всей республики. Здесь можно увидеть и картины, и поделки из бисера, вышивку. Есть и простые, и очень сложные в исполнении работы. Некоторые из них были признаны лучшими в различных конкурсах. Перед началом выступления детвора, конечно же, волнуются. Ребята повторяют движения, слова песен, поправляют яркие костюмы, разглядывают гостей. Зал вместил в себя рекордное количество зрителей. Были и почетные гости. Но главные зрители – это, конечно, родители, чьи глаза в толпе ищет каждый выступающий на сцене маленький артист. Играть на колокольчиках. На колокольчиках играет? Здорово. Я очень хорошо танцую. Молодец. Расскажи, как тебя зовут? Сонечка, а ты что сегодня будешь делать? Танцевать? Танцевать или петь? Что будешь делать? Ты поешь песенки? А что за песни будешь петь? Как? А волнуешься? Не волнуешься, не боишься? Уверена, что все будет хорошо? Как вас зовут? Рассказывайте. Миша. А меня Ярослав. Меня Вова. Вова, Ярослав, Саша, а тебя как? Даша. Я тебя слышала. А что вы будете делать сейчас? Танцевать. Что будете танцевать? Какой танец? Диско. Диско? Да, диско. Битов, ча-ча-ча и диско. Долго готовились? Мальчишки, девчонки. Ну и Варвару. Долго готовились? Учились? Ярик, опусти. Ребятки, долго учились? Ладно. Нет, 2 дня. 2 дня учились? Так быстро? Да. Не страшно на сцену идти? Нет. Bla bla bla, que se ataca yo, que basta ya. Despierta muchacho, llegó el tacatá, que a todos les gusta. Ay mamá, te veo atacado y bien sofocado, escribiendo cositas desesperado. Inventa una cosa nueva, alabao. Дорогие наши дети, мамочки и папочки, дедушки и бабушки, Республиканский дворец детского и юношеского творчества приглашает вас, всех деток от 6 до 18 лет. Мы ждем наших замечательных коллективов. Мы находимся там же, на улице Артема. Дворец наш уютный, отапливаемый, красивый. Все кабинеты готовы принимать детей, все педагоги рады вас видеть. Ждем вас, дорогие ребята. Прогнозы синоптиков постепенно готовят нас к наступающим холодам. Столбики термометров медленно, но верно опускаются ниже нуля. Сегодня в Донецке выпал первый снег. К чему готовиться завтра, 3 ноября, далее в выпуске. В Луганске день будет ясным, без осадков. Днем температура воздуха -3 +2, ночью -2. Жителей Краматорска также ждет солнечный день, лишь к вечеру в небе появятся облака. Осадков не ожидается. Днем температура не поднимется выше 3 градусов тепла, ночью -3. В Славянске днем воздух также прогреется только до +3, ночью -4, без осадков. В Мариуполе -2 +3 днем, -2 ночью. В Горловке и Макеевке днем максимальная температура воздуха +1, ночью -2. Здесь также небо будет безоблачным, дождя не предвидится. В столице Донецкой Народной Республики днем до 2 градусов тепла, ночью -2. Тучи не мрачат день своим присутствием, ясная погода сохранится на протяжении всего дня. На этом у меня все. Я с вами прощаюсь. Всего доброго.